составе комиссии. Ой, ну окна же надо открыть. Зачем? Наоборот. А не надо там еще открыть? Не надо, не надо, не надо. Мы сейчас Валерий, напишу, вдруг он здесь. открываем. И от себя толкаем. Вот в таком положении у нас дымоход открытый. Ты снимаешь? Так как камин у нас открытого типа, задвижечку до тех пор, пока дрова не прогорят, не потухнут, в другое положение не ставим. В противном случае продукты горения могут попасть сюда, то есть в виде дыма. Следующий момент. Сейчас у нас погодка меняется. Давление у нас, соответственно, атмосферное понижается. Что нам нужно сделать? Во-первых, в дымоходе стоит холодная пробка воздуха. Поэтому желательно либо использовать горелку, либо можно использовать бумагу. Но бумага должна быть не мелованная, то есть глянцевые журналы не подходят. Газета. Газета, да. Газета элементарно. То есть вот таким вот образом мы сейчас создаем ток воздуха, то есть горячий воздух поднимается и выбрасывает. Можно использовать газовую горелку, это удобнее просто-напросто. Ни в коем случае нельзя использовать жидкие средства для розжига мангалов и тому подобного, потому что здесь образуется топливо-воздушная смесь, может быть хлопок, ну, с отрицательными моментами в виде обожженного лица, рук. И пожаров давай. Ну, пожар не случится, но растительность на лице может на голове пострадать. Поэтому лучше как лучше. Кто-то складывает колодцем, как я, кто-то складывает домиком, как пионерский костер. Ну, кому как удобно, так, собственно, и укладывается. Повторяю, сначала открываем окна. До того, как Сейчас хорошо разгорится. задвигаем, И окошко, соответственно, мы закроем. потом поджигаем. Дровишки и наслаждаемся. Сидим камина. Для начала меленькие. Подожгли камин, и вам срочно куда-то нужно уехать. Открытые камины ни в коем случае нельзя оставлять. Тушить его, ну, тоже не вариант. Поэтому заказчик озаботился. В честь ему и хвала, приобрел вот такой вот экран. Сейчас распечатаю, покажу. То есть в том случае, когда вам нужно покинуть помещение с работающим камином, вставляется вот такой вот экранчик. И вы себя обезопасиваете от пожара в случае выстрела искр, сучков различных и тому подобного. То есть когда вам нужно уехать, вот таким образом. Не от этого камина. Такой же может быть.